Или мне показалось? Нет, не показалось. Марфа вдруг поняла, что может вполне открыто все рассказать. Я сбежала. Не моя эта жизнь. Да и можно ли ее вообще жизнью назвать, когда все силком да против воли? Вот и ушла. Лучше в лесу одной, чем с людьми, которые не любы. Только вот батюшку жалко. Марфа опустила голову, стараясь скрыть слезы. «Не плачь». Ее обхватили две сильные мужские руки и прижали к себе так, что она откнулась носом прямо в грудь Ермила. Нос заполнил запах трав, мха, меда и чего-то еще, чего-то родного и желанного. Марфа вдруг подумала, что могла бы так стоять вечно. Испугавшись этой мысли, она собралась силами и двумя руками толкнула Ермила. «Ты что, смотри мне!» — крикнула Марфа. Иш подкрался, руки распустил. «Ну ты и Ермил», ничего не сказав, развернулся и пошел прочь. «Дура!» — закончила про себя за Ермила Марфа. «Останови, догони!» — закричал внутренний голос. Но Марфа только продолжала стоять и смотреть на удаляющийся силуэт. Светило солнце, рисуя золотые линии на поверхности мягкого мшистого ковра. Марфа наклоняла голову из стороны в сторону, представляя себе свой будущий дом. С воображением у нее было все в порядке, но пришла пора поработать и руками. Она коснулась пальцем лезвия топора, мысленно желая, чтобы его хватило на строительство дома. Кроме него, да еще мечты создать свой собственный мир, у нее ничего не было. Марфа выбрала сосну, перекрестилась, плюнула на руки и ударила топором. Она работала с утра до позднего вечера, не отвлекаясь, позволяя поту стекать по щекам. Руки и спина гудели, но Марфа продолжала рубить и рубить. Поужинав рыбой, которой она так и не прикоснулась утром, Марфа залезла в шалаш, который построила на первое время, и провалилась в сон, как только ее голова коснулась еловых веток, которые она натаскала для тепла и мягкости. Она так устала, что не услышала шагов и не почувствовала, как вход в шалаш заслонила тень, скрыв звезды. Ермил смотрел, как Марфа спала, и пытался унять стук своего сердца, которое давало понять, что его спокойной жизни пришел конец. Утром Марфу разбудил стук топора. Да что ж такое? И Марфа, словно тигрица, выскочила из своего укрытия. Слова, которые были готовы сорваться с языка, так и остались несказанными. Ермил работал без рубахи, и Марфа отметила, как красиво он был сложен, да и с топором обходился умело. Рубил так, будто это вовсе не сосна, а тонкая ветка. Марфа взяла свой топор и встала рядом. Вскоре тишину леса нарушал разговор двух топоров. Так они и стали работать вместе. На все вопросы, кто он и откуда, Ермил отшучивался, просто приходил рано утром и будил Марфу стуком топора, а вечером также тихо пропадал. Поочередно ходили на рыбалку. Иногда Ермил приносил мед и хлеб. Марфа даже пыталась подсмотреть, куда он уходит, но каждый раз теряла из виду. Вот он был. Широкая спина в белой льняной рубахе мелькала между стволов деревьев. И вдруг она наталкивалась на пустоту. Он заходил за дерево и пропадал. И она оставалась стоять одна, мучимая вопросами. И только один раз Марфа услышала или ей показалось его смех. Ермил смеялся так весело и звонко, и этот смех катился бубенчиком по зеленому мху, но быстро пропал. Марфа тряхнула головой. Верно показалось, решила она. Солнце катится по небу. Когда-то такое неповоротливое и обленившееся за зимнюю спячку. Сейчас оно просыпалось так рано, что Марфе казалось, она не успевала прикрыть глаза, как пора было начинать новый день. Весна осталась позади, лето подходило к концу. Марфа просыпалась в новом доме, в своем доме, в котором она была полноправной хозяйкой. А ведь работает имя то батюшка, с улыбкой подумала Марфа. Она часто вспоминала отца и еще чаще благодарила. А еще она подумала о Ермиле.
Он все так же уходил по вечерам, сколько бы его Марфа не уговаривала остаться, но неизменно возвращался с первыми лучами солнца. «Хватит», — решила Марфа. Пришла пора поговорить. Он все знал про нее, а она о нем ничего. Марфа вздохнула, а если перестать себя обманывать, то ей, в принципе, было все равно, кем был Ермил. Да хотя бы беглым каторжником. Для себя она давно все поняла. Она просто не хотела с ним расставаться ни на ночь, ни на минуту. Ее щеки порозовели. Так приятно ей была сама мысль о Ермиле. Словно услышав эти ее мысли, в дверь постучали, и в комнату вошел Ермил. «Ну что, по грибы сегодня?» — спросил он. Марфа улыбнулась. Благодаря Ермилу она точно не будет голодать зимой. Грибовый ягод у нее будет вдоваль. «А давай сегодня никуда не пойдем», — сказала Марфа. «Да и поговорить я с тобой хотела». «О чем?» «Опять будешь пытать, кто я, да откуда?» Ермил подошел к Марфе и притянул ее к себе. Он перестал скрывать, что она ему была люба, и она тянулась к нему. Он это тоже видел и ощущал. Да как открыться не знал. Не просто это было, но его время выходило. И он никак не мог решить, рассказать все Марфе, а там будь что будет, или просто уйти, оставив все вопросы без ответов, пропасть. Но как же тяжело ему будет без нее. Просто невыносимо, ведь он ее любил. Ее яркие васильковые глаза, вздернутую прямой нос, ее жажду жизни и желание быть счастливой. Нет, лучше просто уйти. Зачем ей такой, как он? Решил Ермил. С ним она не будет счастлива. Чуть слышно сказал он и посильнее прижал Марфу к себе. Марфу разбудило яркое солнце. Поначалу она не поняла, чем это утро отличалось от всех других, проведенных в лесу в одиночестве. Марфа улыбнулась. «Не обманывай себя», — мелькнула мысль. «Какое же это одиночество, когда рядом с тобой всегда был Ермил». С первого дня Ермил. Марфа снова улыбнулась, и вдруг ее словно ужалила пчела. Вот что не так. Солнце высоко, а ее никто не разбудил. Ермил не пришел. Страх пролез внутрь. Да не просто пролез. Он по-хозяйски расположился внутри. Марфа выскочила на улицу. Она обошла вокруг дома, теша себя надеждой, что Ермил все же пришел, но не захотел будить ее и пошел на рыбалку. Она кинулась к ручью, но его там не было. Марфа вернулась обратно к дому и решила дожидаться здесь, боясь с ним разминуться. Она уселась на крыльце и принялась ждать. Так и просидела до вечера. Марфа смотрела, как неутомимое солнце, выполнив все свои дела, уставшая, но довольная, отправилась на покой. Слушала, как смолкло птичье многоголосие, пока с ней не остались лишь шепот ветра и жалобы сосен великанов. Она смотрела в черный котел неба, что зачерпнул звезд, да так богато, что, казалось, они задевают друг друга боками. И впервые ей стало по-настоящему страшно и одиноко. Марфа уткнулась лицом в колени и заплакала. Когда первый солнечный луч показался над макушками деревьев, Марфа, полностью одетая и вооруженная топором, стояла на крыльце, полной решимости отправиться на поиски Ермила. Она направилась в ту сторону, куда обычно он уходил. «Будь что будет», — решила Марфа, но просто сидеть и ждать она не могла. А вдруг ему нужна ее помощь? Марфа шла уже долгое время. Так далеко она еще не заходила. Мох под ногами стал чавкать. Красными бусинами вокруг залила клюква. Марфа поняла, что зашла на болото. Она решила вернуться назад и обойти опасное место. Хорошо. Обязательно поговорим потом.